трое суток воды вообще Соседи тоже с вами. Тут 85... У жителей Косы особенно дальние регулярно возникают проблемы с водоснабжением. И если у абонентов, подключенных к городской сети, живительная влага пропадает только в редких случаях, при серьезных авариях и порывах, то у тех, кто подключен к так называемой трубе кидолова воды в кранах не бывает довольно часто. Недавно абоненты частного водовода 4 дня были обезвожены. По мнению экспертов, причиной регулярного отсутствия воды у Косян является бесхозяйственность владельца трубы Анатолия Кидалова. Анатолий Иванович. Еще, э, своевременно не передал ее на баланс э, города, вот, обслуживать он и не хочет. Э, неоднократно были аварии перед. Э, началом сезона э, на системе водоотведения, на напорной канализации, там э, вылилось прилично стоков, то есть этим никто не хотел заниматься. Э, люди тоже жаловались, что Анатолий Иванович приехал и сказал, э, решайте сами самостоятельно этот вопрос. Люди обращались а к нам э, на предприятие, то есть с нашими сотрудниками. Э, была устранена э, не одна авария. Напомним, что еще зимой Анатолий Кидалов выразил свою однозначную позицию. За передачу трубы в собственность Бердянского водоканала предприниматель хочет получить 200 тысяч гривен. Несмотря на то, что после этого коммунальному предприятию придется вкладывать значительные средства в ее реконструкцию. Водопровод, который вот сейчас, вот мы повысим давление, поставим, он будет постоянно не рваться. Да. Его просто, его просто не рвать? платить 200 тысяч за то, что потом надо будет ремонтировать. Капитальное то есть строить На данный момент коммунальное предприятие Бердянск водоканал в полном объеме поставляет воду жителям косы. По мнению коммунальщиков, причиной отсутствия воды в отдельных домах могут быть ушлые соседи, которые установили насосы в своих мини-гостиницах и качают воду не из резервуара, как полагается, а прямо из сети. Предприятием КП Бердянск водоканал запланировано мероприятие по обследованию системы водоснабжения абонентов дальней косы на предмет установки повысительных насосных станций на линии водоснабжения абонентов то что в принципе проверка будет производиться по тех документации соответствует ли насосное оборудование установленное у абонентов. 25 июля коммунальщики для того, чтобы выявить нерадивых абонентов, начали проверки на косе. В тех домах и базах отдыха, в которых удалось побывать комиссии в этот день, жители охотно впускали проверяющих и показывали проектные документы и установленные счетчики. Хозяева не скрывают, насосы стоят, но воду они сначала набирают в специальные резервуары, как это и положено. При выявлении каких-либо несоответствий с проектом работники КП оставляли предписание или рассказывали, как привести документы в норму. Вот он накачал, все выключился. Ага. Это, это емкость при насосе, как бы, да, да? Это да, да, готовое да, оборудование. Да. А по-другому давление не будет однозначно? Это, похоже, недостаточно этой емкости. В течение недели работники коммунального предприятия планируют обследовать системы водоснабжения в 80 частных домах и базах отдыха, расположенных на дальней косе, и выявить тех, кто производит забор воды в нарушение норм.